Стук ее разбудил среди ночи. Что недобрый стук, поняла она точно. Будто ватными стали ноги, и ослепла в тиши полуночной. В сердце растет тревога. Что же могло случиться? Алеша ушел в ночную, но так только он стучится. Кое-как до двери добралась. Онемевшие пальцы открыли запор. На пороге стоял Алеша. И второй, незнакомый. 5 минут нам на сборы дали. И на улице ждет машина. Забежал посмотреть на ребят. Отпустили проститься. Щеки до боли сдавило руками. Черные косы на пол упали. Я разбужу ребят. Пусть посидят с нами. 5 минут на сборы так мало. Перед глазами вся жизнь наша. Бледные губы твердят устало. Детей не пути. И прости меня, Даша. Прости за то, что еще дороже, еще роднее стала с годами. Это умная, добрая женщина с черными до пят косами. Он нужные слова подбирает. Онемел язык проклятый. 4 детей оставляет. И скоро родится 5-й. Ты только выживи, Алеша. Прошу, обязательно. А встречать тебя слышишь, Алешка? Обещаю, встречать будут 5. Не вернулся. В руках